Я нахожусь в микроскопическом городке Мандия. Здесь живет 1020 человек. Он примерно как Багаевка в Ростовской области, значительно меньше Батайска. Здесь маленький вокзал. Вот как вы думаете, сколько мотоциклов может стоять на стоянке возле вокзала? Сейчас я отойду подальше, чтобы было видно эту стоянку мотоциклов. Это не продажа. Это просто люди приехали и поставили. Городок Мандия ничем не примечателен. От него 40 километров по трассе до Майсора, большого города, и часа 2 до Бангалора, или 2,5 на автобусе. Вот. Единственное, чем он знаменит, если так вообще можно выразиться, это тем, что говорят, что Сатья Сай Баба сказал, что в этом городе родится Према Сай Баба. Рикши предлагают свои услуги. Они не могут себе представить, что мне не надо куда-то ехать. Все это время, пока я иду вдоль стоянки мотоциклов. Это уже первый. Такая симпатичная стоянка. Вот уходит за горизонт. И он там уходит за горизонт. Стоянка платная. How much you pay for stay? For park? How much parking? Parking 10 rupees. 10 rupees. 1 hour, 1 day. 8 hours. 12 hours. 12 hours. 12 hours. 12 hours. For 12 hours, 10 rupees. 12 hours, 10 rupees. Yeah. 12 часов, 10 рупий. Understood. Thank you very much. Bye. Короче, за 20 рублей вы можете здесь припарковаться на сутки. И, по-моему, на квитанции там было написано и автомобили, но автомобилей я тут что-то не вижу ни одного. Они брошены снаружи бесплатно. Родится ли в Мандии, в округе Мандия Сатья Сай Баба, то есть уже Према Сай Баба, мы не знаем. Если родится, то, конечно, не в самой Мандии, не в центре округа, а в каком-нибудь маленькой, удобной для жизни деревне. Какой, никто не знает. Правда, масса людей верит, что он уже давно родился и живет, но почему-то божественных проявлений от этих детей мы пока не видим.